как всегда, стоим репертуаре. Не сел. А смотри, девчонки тоже хотят на ручке. Не сел. Маленький. Ничего себе маленькие. Маленькие. Смотрите, упадет. Ну, дети, девчонки тоже, да, подросли? Ну, подросли, конечно. А? Да, такие были, ага. Не, не такие были. Ну, нет, конечно, точно подросли. А сама, если лежит, то сама убегает. Угу. Да? Кто убегает? Как-то теплый. хомяк? Что, хомяк? А, хомяк. Что, у меня нет хлеба. Хлеб утром. Аленка там что-то выедает, смотри, сидит. Ну, хлеб поели. Что, холодные лапки, да? Лапы, а они вот тут, наверное, стоят, тут на них мокро. Там вон сухо, там еще. Поворошить надо. Не надо, там Не надо? Ну, смотри. тут мокро. Ну, у того губа покусанная, у того. Ой, И сидят. Ой, кошмар. Что-то они хорошо побились, Жень. Да. Угу. Что это они так? Не знаю, что это. А кричали сегодня, я слышала. Я думала, может, самка какая самцом. А это, видно, они дрались. И сидят теперь, да. Катя, смотри, Маруся играет с веревочкой. Иди тоже поиграй. Погрейся, Кать. Жень. Лапы. А что это? Ай, она не дает. Она сейчас сама его скинет. Слышишь, Маруся скажет, сидела, играла спокойно, никого не трогала. Пришла Катька. Катя. Получила от мамки, Катя? Да? Получила от мамки в лобешник. Мам, конечно, ее Так, Евгений, ты сейчас пока будешь еще с котами играться, еще полчаса пройдет. Что? Ну, давай, за Марусей теперь понаблюдаем, давай. Крысы голодные будут сидеть, а мы будем за кошкой наблюдать, как она с веревочкой играется. Замечательно. Ну, они грызут уже. Что, не разварилась внизу? Вроде варилась хорошо, я мешала. Сварилась? Здесь оставь пока наставлю, не знаю. А тут, наверное, побольше вот надо, вот тем. Да не этим, этих 4. Вот, Да, которых много. Много их тоже перекармливать не надо, они потом жиреют, и ничего не будет. Ну пусть жиреют. Тебе что, жалко, что ли? Только не годится потом не будет. Ну, ты А возьмешь шашлык и покатишь, и будут катиться А шашлык? по дорожке. Я это, короче, возьму одну эту ванну к нам, помою ее шампунем.
Как кот, петуха. Да. Потом раз шашлык. А, этого пива надо купить, напоить ее. Ага. Пока она будет спать. Под шумом. Похолодало, да? Ты сегодня в капюшончике. Да, да что там ночь. Да холодно. У меня даже Задувает. руки мерзнут. Ветер очень холодный. Голова-то я пострижу. А. Так вот я тебе говорила, не стригись, весной подстрижешься. Там уже волосы мешают. Ну, в косы бы заплетал. Чё Косы ты? грязнятся сильно, волосы. Да? Да. 2 косы бы заплел. Сильно грязнятся, и я вот это на ночь мою голову, потом мне просыхает голова. Утром еще стою, еще мокро, и на работу с мокрой головой. Ой, Женя. Что тебе там мокрые, 3 пера торчит. Мокрые. Вон даже Кате смешно. У Кати шерсти больше, чем у тебя волос на голове. Ты хомяку опять не насыпал, да? Хомяку я не знаю, где их найти. Здрасте, приехали. Мне нельзя. Ну, прекрасно. Теперь хомяк будет голодный, да? По такой погоде, блин, и кормить не хочется, и ничего делать не хочется. Вечер потом. Угу. Хватит. Я ж не знаю, хватит им. Слушай, Ты каждый день насыпаешь, каждый день, хватит им. Нет, ну я имею в виду, я вот когда даже... Ну, там еще капуста есть, смотри, морковка положи. я еще закрываю, ну, домой, когда идти. М, Там много. м. А тут тоже морковные очистки, да? Ну там все, там эти были мелкие листы капусты, я сюда вчера поломал. Иди, иди, я поставила, иди, моя девочка, иди скорее. Скорее иди кушай, давай я тебя туда посажу. Ой. Хомяк, как всегда, большой кусок утащил. Надо их закрывать. Мягенькие такие, хорошенькие. Что ты, хомяк, как всегда, одним глазом на меня посматриваешь, а? Хомячела. А, хомячела. Поставила. Ага. То эти дрались, вроде успокоились немножко, а теперь эти дерутся. Сварщик, ты чего это? Ты же вроде такой нормальный, миролюбивый парень, а? Сварщик. Сено им бросила. Теперь закрыть надо. А то прям ветер холодный. Что ты бегаешь? Что ты бегаешь? Так, ну я где маленькие семьи эту сторону быстренько уже поставила, чтобы Жене помочь. Это очень холодно. А большие семьи сейчас поставлю. Все, уже всем насыпали. Такой ветер сильный. Телефон из рук вырывает. Ну, вроде ничего не срывается, да? Что-то ни дождя, ни снега. Ветер восточный, очень холодный. Прям аж насквозь пронизывает. Поэтому долго сегодня не приходится ни разговаривать с нутриками, да? Не беседовать с ними, не гладить их, не ухаживать, тут, обхаживать их. Быстренько надо покормить.
запаковывать их обратно. Кому сено еще. Женя, ты сено еще будешь, да, раскидывать кому? Тут у многих есть. У многих нет сена, да. Да, тут Ага. лес, тут, Ага. надо сено. У мальчиков там внизу есть. Эти что-то прям какие-то, что побились. Сварщик твой такие квелые, что-то они Да вдвоем. они вообще побились. Что-то они прям раздружились как-то. Ты этим так и высыпаешь даже. Конечно, потому что это старое. Ну, сейчас ее А у них тоже, да, нет? вся будет. Тут тоже Сено. сено сейчас кинуть. Ага. У них там камыш есть немножко. Камыш есть, да, сено чуть-чуть. Я вчера Сено прям хорошо надо. всем камышал. Думал, М. холодно, я им побольше Внизу, положу. смотри внизу Оно сколько. весь Оно просыпается, а вон просыпается. там да, он сколько его. просыпается. Он сухой, вот сверху весь лежит. Ну, может, давай граблями почищу. Не знаю, сколько. Ну, немножко хоть. А что пропадать будет Если добро? только вверх собирать. Вверх, Ну, щас вверх, будешь да. Вместе с этим. Не-не-не, вверх только. Давай быстренько почищу. Посмотрим, сколько получится. Ну, чуть-чуть совсем. Достала из-под клеток сено. Тут в основном камыш. Сейчас Женя посмотрит, какой хороший. Закинет обратно в клетки сухой, если какой-то. Тут мало. Там в дальних клетках больше, конечно, получилось. Я тут потихоньку начинаю уже сенцо бросать. Ага. Ой, ну надо по всей каше потоптаться. Как же без этого? Так же намного вкуснее. Алло, с каши слезь. Девчонкам же остальным неудобно. Уже соль кончилась, надо соль покупать. А дома есть, можешь взять. Угу. Ты каждый день, да, добавляешь соль, Жень? Нет, не каждый день. Вчера добавлял, позавчера добавлял. Ну, на... Не каждый день, говорю, вчера добавлял, позавчера, сегодня. Нет, ну я имею в виду... А надо каждый день добавлять соль. Неделю там, ну, много тоже соль нельзя. Ну так по чуть-чуть же. Ты же если добавляешь, то горсть. Конечно, так нельзя. По чуть-чуть. Ну вот пол Прис- жменьки вот на это присолить. Вот, Ну хорошо. пол жменьки нормально. Пол жменьки нормально. Если это будут мои жменьки, Жень. Слышишь, ты в этом капюшоне как рыбак. Да? Ага. А я рыбак и есть. С печки бряк. Жень, ну я подоставала сенцо. Да я тут Смотри, я тут девочкам уже насыпала. Немножко. А у них тут было еще. перчаток А? надо было перчатки. Нет, На, я- хочешь мои? Давай, я тут чуть-чуть это струсить На. надо. Да, Я ты их вчера так тут протруси позаметал, чуть-чуть. что чистенько было. А. Я опять. Ну, а что делать? Что добро будет пропадать, Жень? Ты же со мной согласен? Ну этим там надо это. Чистить? Нет, чистить не надо. Я им кидал. А, поесть, чтобы? Сено, да, М. кинуть. У них тут, тут вот это, тут вот чуть-чуть в начале. Ты Я покидай, у кого вообще нет вот такой сена вниз. Я сейчас все это кину, это ж буду закрывать. А, ну давай. Что у них за мода? Залезут лапами в кашу и сидят. Ага, и сидят там. Это сам. Ля, самка вон в кашу залезла. Теперь грабли достану только когда камыш весь уберется или хотя бы большая часть. Вы же там натрамбовали с Алексеем в прицепе. Рыла я там, искала я эти грабли, так и не нашла.
Ну они там вообще в самом низу. Это вы только могли поехать, взять грабли и их засыпать, чтобы ими не Что воспользоваться. мы могли? Ну, просто их Леша не вытащил. Я ж взял косу, пошел косить. И я когда накосил, Леша в прицеп понес. Ну да. Он же должен был увидеть. Но он видел грабли. Ну а почему он их не... Ну, ты же не сказал, зачем эти грабли. Может, они просто катаются в прицепе вместе с косой, чтобы косе скучно не было. Откуда он знает, ребенок? Ты еще проволока хочешь завязывать, да? Чуть-чуть я где-то всем делал. А вот с этой клеткой, Женя, что делать? Они же погрызут все равно. Вот это. Либо как-то тут стянуть надо. Молодежи тут тоже сено нужно. А то тушкан замерзнет. Да, тушканчик мой. Тушкан замерзнет. Там столько жира у него. Да, конечно. Вот это, слышишь, Женя, самочка маленькая, которая самая. Слушай, она такая злая. Рычит по поводу и без повода. Угу. Постоянно рычит. Прям не дотронься до нее. Я его... Да, конечно. Вот то ли дело тушканчик. Давай, Жень, как всегда, временно. Там, кстати, уже на дверке клетки, которая прямо, уже временно, там скоро уже окно не сделают опять. Ну они что сделали, а выходной же было что у нас? Крещение было, Да. что у нас было? Ну, вот эти выходные как-то не получали, что делать ничего нельзя. Ну, пока что не выскочили еще, ничего страшного. Может, и не выскочат. Вот чего выскакивать? Холодина такая, да, на улице? Сидите и сидите в клетке. Ну, я утром прихожу, даже вот хожу, заглядываю в клетки. Большинство спят. Спят, Некоторые прям, да, некоторые так один глаз приоткроют, потягиваются. Но не идут к дверке. Особенно вот которые взрослые, они как-то не особо. Ну, малышня, конечно, бежит. Те любители хлеба, Так они девчонки, мальчишки. перед тем, как мне спать ложиться, бываешь, я вот так вот вяжу, то уже 12, то первый час, а они еще тут орут. Еще не спят они. 2 ночи бываешь, встаешь, Отсыпаются. они это. А потом, Ночные такие звери, да, наверное? потом они отсыпаются. Ой, мамочка, да, они тут ее всю, она вся пошла тут. Ну да. вот, а ты что думал? А что я думал? Я ничего не думал. Я думал, вот тут вот кусочек. Ну, долго у нас эта сетка, да, продержалась? Да, эта сетка я еще как-то только делать. Ага. Я от отца ж привез с кровати. Тогда находил в этом где-то. Ходил. Ну, вот, а сюда, я не знаю, наверное, тоже вот этого оставить, половину сделать. Жень, давай не сейчас об этом мы будем думать. Да, нет, Когда я ветер просто сдувает. Не время ты нашел разговоры разговаривать. Да? Да, ни время, ни место. Жень, ну так прям тепло в клетке, слышишь? Да, руку туда просовываешь, прям тепло, хорошо. О, видишь, да, что они не разлетают. Там вот смотри, и трава зеленая есть еще. Они вон подгрызают. Не, ну, не холодно, конечно.
От Я ж- ветра просто Я же убрать говорю, тут на улице мешки. минус. Ветер прям как буран. Хотелось парад планет посмотреть. Но что-то, наверное, сегодня без парада. А? Ты что, не сегодня будет? Ну да, он же несколько дней. Кто там так орет, а? Кто там так дерется? Пацаны, наверное, в этих. Тут уже мы все закрыли, эту сторону. Теперь эту сторону остается. А, мелкие пацаны дерутся. Мелкие. Позасыпал. Сенопад, Жень. Синопад, синопад. А ну. Он будет поднимать. Ветром, видишь, Ну да, поднимает. ветром поднимает. И угловая клетка тоже поднимает, смотри. Так, в принципе, остальные все нормально. Остальные все мешочки хорошо. Такие мешки, конечно, уже погрызанные крысами. Мешки. Да, они все попадают. Все уже дырявые. Нет, но есть и хорошие. Тут просто говорю, что этим самцам даже хорошие и не нужно вешать. Они все равно погрызут. То погрызут, то затянут. Что, всем пока-пока. Вечернее кормление окончено. Подписывайтесь на наш канал. Всем пока.